Пожалуйста, откуда вы узнали о нашем лагере? Нам бабушка рассказала. Бабушка же наша. Вы первый раз здесь? Второй. Второй. Вам нравится? Да, так да. Понятно. Let's Ну что вы, а -а -а. девочки? А -а -а. Я вижу, вы старались, вы молодцы. Где вы эту песню услышали впервые? В лагере. Здесь же, да? Ну, молодцы, молодцы. Флайки. Мне очень Флайки. понравилась ваша хореография.

Непогано. Непогано. Особливо відчули енергетику, яка йшла в зал, І вас зал підтримав. Непогано. Так, Так, списується наша учасника. Так, вона приїхала. Анечка, вы откуда? С кольца. Анечка, что вы будете нам показывать? Петь. Хорошо. Как называется ваша песня? Пекация. Ме не сподобува <звук> okay. си. Не проходете, не проходете, Так, звідки ви до нас потрапили? Кролевиця. Кролеве. Це є Сумська область? Так, Львова. Чудово. чудово. І що ви на сьогодні заспіваєте? Пісню розбиває, я хороша. Пісня буде російською мовою? Чудово, добре. Послухаймо. А как же и наши тебя сын? За то, что играю, за то, что смеюсь, за то, что язык ничего не боюсь. А, Владик, Молодец. так о чем была ваша песня? Ну, а мне я говорю. А тебе я говорю. Я... Хорошо. Зачиняется словарь. Смейтесь. Хореография. Хореография. Чудово. Добрый. Молодец. Откуда вы, девочки? Вы сестрички? Родные? молодцы, это мальчики, а умнички, это дети. Добрый день. Добрый, день. Добрый день. Откуда вы приехали к нам? Звукова. Ой, это, наверное, так далеко. Очень далеко. Долго добирались. Два дня. Хорошо доехали. Так себе. Что вы нам приготовили? Песни Скажи, какой художник смог все это сотворить. Длинное название.